Всем привет! Очередная посылочка из Китая. Это пришел к нам брелок, который реагирует на свист. У нас уже был на обзоре один такой брелочек. Ну, скажу честно, я от него не в восторге. Это уже другая какая-то заказывал у другого продавца и другой какой-то модели. Ну, посмотрим, как этот работает. То есть тут, как вроде заявлял продавец, здесь фонарик есть такой небольшой светодиод. Ну, я тут светодиодик. Вот, и реагирует на свист. То есть его надеваешь на ключи и свистишь, и потом он реагирует этим самым звуковым сигналом. Ну, смотрим, что оно пришло. В принципе, вот посылка шла 37 дней. Чай на пост. То есть, ну, все нормально. Запаковано, все хорошо. Распечатаем, смотрим, что у нас здесь. Так, что у нас? А вот завернуто в такой материальчик противоударный. Ну вот он сам этот брелочек. Что он из себя представляет? Вот здесь колечко для ключей. Вот сам, не пойму, это какой-то световой сигнал, но кнопок нету, ничего. И стоит вот защитная пленка. Это батарейку закрывает. Ну, сейчас подкроем, посмотрим, чтобы батарейка не разряжалась. Как оно, чего работает. А, нет, стоп. Ничего нет. Ну, посмотрим. Так. Ничего не пойму. О, заработал. Может быть, активироваться ему надо. Ну, сейчас еще раз посмотрим. Он отработает. Вот он. Получается звуковой и световой сигнал. Ну, сейчас еще раз попробуем. Работает? Ну, сейчас еще. Так. Ну, с небольшим запозданием, но все-таки работает. Ну, вот я же говорю, я тоже от этих штучек не в восторге, потому что, ну, вот, ну, сейчас попробуем на хлопок. Как он? Вот, на хлопок работает. То есть, что-то где-то стукнет. И будет постоянно срабатывать. А если среди ночи. В общем, ну, я так вот. Ну, такая вот копеечная штучка. Вот. Кому нравится, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Все, всем пока.